И всем привет, вы смотрите Настя Плей. Сегодня мы будем играть в 99 ночей. Это было классно, блядь. Как вы думаете, какой лучше класс? Ой, извините, что отключила. Как вы думаете, какой класс лучше взять? У меня 68 алмазиков. Рубуксов у меня пока что нет. У меня куплен защитник базы. И куплена поддержка. И типа не могу еще купить. Вот я могу редактора купить. Могу разбойника, ампера, медика. Будем играть, наверное, одной. Ок. Ой, все одной. Вот мы появились тут. Сейчас быстренько так порубим деревьев. Я еще часов не знаю, тут какие-то часы типа можно делать. Ну, короче, не знаю. Так, вот там тоже уголек. Идем сразу лутать карту. О, первый сундук. Я сейчас вернусь. Когда вернусь на базу, я к вам вернусь. Все, я пришла опять на базу. Мне выпало копье. Это очень хорошо. Типа только первый сундук открыла, уже копье выпало. Ой, вообще кайф. Сточки. Я вам сейчас, если кто-то новичок 99 ночей, я вам дам такой лайфхак. Если вы видите стулья, бросайте их не в костер, бросайте их в мясорубку. Я так называю ее. Вот, так что бросайте лучше в мясорубку, потому что стулья дают по 5. Сейчас ночь. Вот мы сейчас сразу кровать крафтим. Так, ну когда настанет утро, я вернусь. Вот и настало утро. Ой. Сюда. Сейчас сразу верстачок. Простите, что я так тихо говорю, всегда так говорю. О, хлопанье. Берем мешочек. Потому что мешочек нам нужен. У нас теперь есть мешок. Можно идти теперь лутаться. Сейчас пойдем долутанем домик. Ой, ты что на крышу? Ой, огонь.
Да. Ой, я же еще сундук там утонула в доме. Забыла. Что мне выпало? Мне семена выпали. То забыла. Память плохая. Вентилятор. Что, в принципе, волчком. Все, теперь побежали за едой. Ну, все. Зайчиков поубиваем. Фу. Чё, мне шкура выпала, она мне не надо. Ладно. Успел. Идем сразу поставить малого. Где тут малой? Так, волкодавы. Волкодавы. Тихо, что сразу три? Господи. Тихо. Все, бежим домой. Бежим опять спасать.
Идем. Пистолет. Пистолет это хорошая штука. Ок. Мне запись идет? Идет. Нормально. Со мной олень гнался. А что надо было? Прикольно. Ой, там пауки. Паук. Смотрите, сравните вот эту Марсель. На сегодня еще напасть должны. Она просто +2 дает. Идем в лавовый биомчик. Только я не помню, где он. Опа.
бежим дома. Куда я иду? Тихо. Хотя, типа, с музыкантом не разговаривать. Нафиг оно мне нужно? Вспомнила. А то ж меня как шандарахнет. То мне вообще без чего-нибудь оставить. Пофиг. Побежу. О, сундук, вижу сундук. Только не скорпион. Нет. Не в попу. Где сундук? Вот. Я вот бы как-нибудь вот сюда. Даже что-то не попадаю. Что-то мне там выпало. Все, теперь бежим. О, оленька проснулась.
я вернусь, когда будет уже утро. Ну вот, сейчас будет утро. Мы пойдем лутать.
Сегодня на полу.
девочки. Вернусь, когда будет утро. Сейчас нападу. Где мою капсулу?
Все, меня убили. Всем пока. С вами была Настя Плей. Подписывайтесь, ставьте лайки. И всем пока-пока.